4 октября в Магасе, столице Ингушетии, прозвучали выстрелы. Здесь на митинг собрались тысячи людей. Почему и против чего протестует ингушский народ? 26 сентября глава Чеченской республики Рамзан Кадыров и глава Ингушетии Юнусбек Евкуров подписали соглашение об установлении границы между республиками. Этот договор должен был окончательно урегулировать территориальный спор между двумя народами, который тянется еще с советских времен. 4 октября и Рамзан Кадыров, и Юнусбек Евкуров подписали аналогичные законы об установлении границы между двумя республиками. Они должны были вступить в силу через 10 дней после публикации. О том, что готовится официальное утверждение административной границы, стало известно в конце августа, и уже тогда ситуация начала накаляться. В Ингушетии помнили, как в 2013-м Рамзан Кадыров подписал закон, по которому ряд населенных пунктов Сунжинского района Ингушетии должны перейти под юрисдикцию Чечни, а позже потребовал включить в состав Сунжинского района Чечни населенный пункт Аршты в Ингушетии. Кроме того, на фоне слухов о разделе территорий, чеченская сторона затеяла строительство дороги на границе с Ингушетией. Несмотря ни на что, волнения перекинулись на столичный Магас, где утром на въезде в город собралось несколько сотен человек. Позже участники стихийного митинга разошлись. Текст соглашения и карты были опубликованы на сайте правительства Ингушетии, но это не повлияло на риторику лидеров протеста. Они продолжали сообщать о том, что Ингушетия потеряла огромные территории. А в телеграм-каналах продолжилось распространение слухов. 4 октября Республиканский конституционный суд постановил, что вопрос о границе может решить только референдум, но не народное собрание. На утро 4 октября в Магасе стоял уже многотысячный митинг. В протестных телеграм-каналах его численность оценивали в 10 тысяч. Республиканское МВД насчитало 2000. К народу вышли 5 депутатов, заявивших, что 15 из 24 депутатов проголосовали против соглашений. Митинг продолжился и 5 октября. Его участниками была объявлена бессрочная забастовка. Протестующие провели на площади в Магасе пятничный намаз. Возможно, доверие к властям Ингушетии было бы куда больше, если бы соглашение готовилось гласно и принималось бы на референдуме. Но подготовка договора прошла кулуарно, в обстановке секретности. А процессы подписания и ратификации были так ускорены, что люди начали подозревать. На прошлой неделе мы подали уведомление о проведении митинга 26 по 28 марта на городе Магасе, на площадке перед телекомпанией, на том месте, которое стало очень любимым для жителей нашей республики. К сожалению, правительство республики нам согласовало другое место на Назрани перед ДК, но мы на следующий день обжаловали
это решение правительства в Магасском районном суде. Одновременно обжаловали его в республиканской прокуратуре и надеемся, что наши требования будут удовлетворены, и мы все-таки проведем этот митинг в Магасе, там, где мы планировали его. Я, когда первый раз об этом услышал, я просто не мог поверить, что нормальный человек может такое сделать. Потому что это все равно, что пилить сук, на котором ты сидишь. Что такое Республика Ингушетия сегодня? Давайте сегодня представим. Это всего лишь 3600 квадратных километров земли. Да? Причем большая часть там гористая, она не приспособлена для проживания. При средней плотности населения в России 6 человек на квадратный километр, Республики Ингушетии 180 человек на квадратный километр. То есть Республика Ингушетия после Москвы и Питера – это третий субъект вот с такой большой плотностью. Но в Москве и Питере люди живут в многоэтажных домах, а здесь люди живут в собственных домах, в одноэтажных. То есть там страшная населенность, перенаселенность людей, нехватка земли. И в этих условиях передавать почти 10% своей территории, эту логику невозможно объяснить просто ни политическими какими-то, на основании каких-то политических факторов, экономических, демографических. Это объяснять невозможно. 30 лет назад ингушей по всему Советскому Союзу было 250 тысяч человек. Сегодня уже 500 тысяч живет только вот на этом клочке земли. Можно экстраполировать ситуацию и рассчитать, что через 30 лет нас будет примерно 900 тысяч миллион человек. Да? Где эти люди будут жить? Наша работа сейчас должна переходить на другой уровень, более масштабный. Мы сейчас в населенных пунктах будем работать. Много раз к нам приходили люди молодые и просили, и они хотели участвовать, быть нашими соучастниками. Сегодня такая возможность им представляется. В каждом селе мы должны провести сход населенных пунктов, жителей этих населенных пунктов. Для этого нам нужно, чтобы были активисты, как минимум по 10 человек с каждого населенного пункта. Я могу сейчас отойти вот туда, в сторону, и эти люди могут ко мне подойти, кто хочет участвовать в этом деле, и мы будем конкретную задачу ставить. На этом сходе мы должны населению разъяснить и публично обсудить соглашение об установлении границ. Доклады о текущей ситуации на этих сходах будут читать члены оргкомитета, которых вы здесь видите. Мы будем выезжать поочередно в каждое село, и в каждом селе будем рассказывать людям о предмете этого соглашения, какие последствия он для нас несет. Так, сегодня 3 апреля, станица Троицкая, улица Восточная. О 6 часов утра у активиста Бараха Чемурзиева проходят обыски. Самого Бараха забрали. По неподтвержденной информации еще говорят, у всех жителей дома забрали телефоны. И вы видите, что в дом никого не пускают. И стоит В гостях у Бараха Чемурзиева. Встретились с его мамой, с детьми. Семья у нас нормальная, небольшая семья. Мы жили в Грозном, там 40 лет прожили, война началась, приехали в Троицкое жить. 10 лет не было детей, только ждали, сын был Барах. Такой радость был, когда он родился. Все родственники, все поздравляли, все радовались. Вырастили. Пошел учиться в технику. После 8 класса он пошел в технику, в Грозный учиться. Там он окончил 10 класс, тогда 10 класс был, да? Закончил 10 класс, пошел в армию. В армии отслужил, приехал, потом уехал в Питер учиться. Там выучился, приехал, женили его, и они там стали жить. Потом родился вот внук мой, старший. Тоже долго ждали. Красивый, хорошенький внук, только немножко нездоровый. Потом дочка родился, потом еще внук родился. А сколько детей у Бараха? У Бараха 2 мальчика и девочка, 3 детей.
А это малыш? Вот, внучка. А это моя дочка, которая умерла. Вы забрали его, да? Остался, да. Он еще не разговаривает? Нет, еще не разговаривает. Вот без матери остался. Она так волновалась. За брата переживала. Я буду Лидочка. Вот так, вот так. А я себе дали игрушки свои. А я на игрушки свои. Тихо, Миша, а я вон игрушки свои. Вот такая у нас дружная семья. Очень тяжело, конечно, без кормильца сейчас. 2 стариков, 4 детей. Единственный кормилец Барах. Хотелось бы, конечно, чтобы побыстрее вернулся домой, чтобы как-то вся эта ситуация разъяснилась. Невинных людей освободили уже наконец.